Задумывались ли вы, что хвост собаки – это не только инструмент для выражения радости, а позиция ушей может демонстрировать разное настроение, в то время как громкий лай далеко не всегда говорит о злости и раздражении пса. И это далеко не все сигналы многогранного и богатого языка собаки, изучая которые мы можем лучше понимать нашего любимца. Меня зовут Артемий Ганушев, я док-тренер проекта LoveGov и предлагаю сегодня чуть больше погрузиться в тему язык собаки. Смотрите это видео до конца, чтобы лучше понимать свою собаку. И, конечно, не забывайте про лайки. Итак, как собаки общаются с нами, другими собаками и окружающим миром? Собаки используют невербальную, паравербальную и запаховую коммуникацию. Паравербальная коммуникация выражается звуками рычания, лая, воя или скуления, а порой ворчания. Что здесь важно знать, что собака может издавать разные звуки, и все они будут важны для понимания той или иной ситуации. У одного только лая могут быть разные значения, поэтому нужно ориентироваться на его силу, высоту, прерывистость и другие характеристики. Он может обозначать как страх, так и возбуждение, фрустрацию или что-то еще. Здесь важно еще смотреть на контекст ситуации, а также невербальные сигналы. О причинах лая и что собака хочет нам этим сказать, мы рассказываем подробно на вебинаре. Он бесплатный, поэтому просто переходите и регистрируйтесь по ссылке из описания к данному ролику. Второе. Невербальная коммуникация. Все то, что собака делает телом, исключая звуки и вокализацию, более относится именно к языку тела. Ну и, конечно же, сложно представить собаку без главного инструмента восприятия мира – носа, и, как следствие, запаховая коммуникация. Сегодня остановимся подробнее на способностях собаки общаться телом и исследовать мир носа. А если темы паравербальной коммуникации вам также интересны, напишите об этом в комментарии, и мы тогда расскажем об этом в следующих выпусках. Язык тела. Все, что мы видим в исполнении тела собаки в той или иной ситуации, оно передает миру информацию о состоянии и настроении собаки. Если честно, мне сложно представить комфортную и классную жизнь с собакой без знания языка тела. Это совсем другой уровень коммуникации. Предлагаю зайти на территорию стереотипов и разобрать несколько примеров. И чуть подробнее мы остановимся на положении хвоста. Первое. Хвост поднят вверх, находится в напряжении. Для начала любое напряжение таковым и является, оно не хорошее и не плохое. Для того, чтобы лучше понять то, что нам и окружающему миру сообщает собака, нужно обратить внимание на то, как хвост будет двигаться далее и каково это напряжение. Если движения будут интенсивны и хвост начнет ходить с большой амплитудой, собака либо приветствует, либо приглашает в игру. Второе. Если хвост двигается совсем чуть-чуть, часто это означает, что собака находится не в самой комфортной для себя ситуации и пытается будто разобраться. Это часто сопровождается отворотом головы и напряжением ушей. Хвост зажат между задними лапками или просто сильно прижат к телу. Почти наверняка можно сказать, что собака чем-то сильно напугана. Тело собаки отражает подобную хвосту зажатость и часто находится внутри экзистенциального выбора «бей или беги». При таком ярком положении хвоста собака как самим хвостиком, так и другими частями тела очень ярко демонстрирует сильный дискомфорт, страх, полную растерянность. Менее объемный, но не менее интересный факт про хвост и его положение наверняка немного вас удивит. Итак, итальянский профессор Джорджио Валортигара путем практических наблюдений за несколькими десятками собак установил, что если виляющий хвост смещен влево, то это сигнализирует неуверенность, растерянность, стресс и иные переживания. Если же вправо, как несложно догадаться, собака испытывает радость, заигрывает, встречает близкого человека или знакомую собаку и более того. Наблюдения привели ученых к выводу, что и другие собаки это понимают и считывают. Пусть итальянский профессор нас и не слышит, но важно сказать «Грации, профессоре» и идем дальше. Теперь предлагаю обратить внимание на уши и разобрать состояние собаки через положение ушей на следующих примерах. Уши лежат на голове.
лежат ровненько, сильного напряжения нет, видим, они фактически в позиции по умолчанию. Можем сделать промежуточный вывод. Собака не напугана, также собака не находится в сильном возбуждении. Совсем нет, скорее она расслабленно наблюдает за происходящим вокруг. Уши в похожей позиции, но сильно прижаты к голове. А на второй мы видим, что при том, что собака приподняла голову, уши не отошли назад. Но почему? Напряжение ушей, ровная позиция или небольшой взлет наверх говорит нам о том, что собака чем-то сильно заинтересована. В этих случаях прямо перед собаками перемещается кусочек вкусняшки, что провоцирует собаки немного подобраться, сконцентрироваться и, не отводя глаз, наблюдать за нужным кусочком. Такие же стоячие ушки бывают, когда собака заметила другую собаку или кошечку, и в этом плане мы будем заранее готовы к ее маневрам. На следующем примере уши несколько отставлены от головы, особенно если мерить с нашей стороны. О чем нам может говорить такой сигнал? Он часто транслирует небольшой дискомфорт, неловкость. Часто такой сигнал можно заметить, когда собаку берут на ручки, осматривают или придерживают руками, а также поводком. Может показать себя при сильном сближении с мордой собаки. Тут ситуация немного другая. Ушки сильнее напряжены и лишь немного отведены назад. Видно, что они напряжены и удерживаются в одной позиции. Часто мы можем наблюдать такое положение ушек, когда собака будто прислушивается к тому, что происходит. И такое положение отличается от реакции, когда собака слышит лай или отчетливый и понятный звук. Она скорее напрягает и прижимает ушки. Мы все знаем это положение. Вот оно. Максимально оставленные назад уши, сильно прижатые к голове, что говорит нам о сильном напряжении. Это классический пример того, как выглядят ушки напуганной собаки, которая старается покинуть опасную местность. Часто бывает при пугающих салютах, резких и неожиданных звуках, конфликтов и так далее. Еще раз. Уши практически максимально оставлены назад, сильно напряжены и прижаты. Эта оценка должна быть первостепенной, а потом уже предположения или выводы. Сначала мы просто констатируем то, что видим, без предположений и оценок. Сигналов тела гораздо больше. Кстати говоря, у нас есть бесплатный словарь по языку тела. Советую углубиться в тему подробнее и оставлю на него ссылочку в описании. А если хотите основательный рассказ следующих роликов по данной теме, также дайте знать в комментариях. Да-да, прям так и пишите. Хочу узнать, как собака выражает свою любовь к хозяину, какие положения тела должны насторожить и так далее. Я постараюсь все это собрать и рассказать в следующих выпусках. Запаховая коммуникация. Идем дальше. Обоняние у собак не только в сотни раз лучше, чем у человека, но еще и имеет некоторые особенности. У собак есть вимороназальный орган, с помощью которого собаки могут узнать многое о другой собаке. Возможно, какую-то часть этой информации они могут определять и у людей, обнюхивая их. Так, например, понюхав метку другой собаки, ваша способна распознать ее пол, возраст, состояние здоровья и как давно другая собака оставила свое сообщение. Знакома ли ей или ему эта собака, поэтому для них так важно порой позалипать носом в самых разнообразных локациях. Нос и умение им пользоваться – пёсья суперспособность. Их нос может одновременно воспринимать, разделять и обрабатывать десятки запахов. Даже для меня в свое время стало удивительно то, что есть собаки, обученные выявлять заболевших раком людей на ранних стадиях, что, конечно, потрясает. Зная все это, вам будет чуть легче стоять и ждать и не торопить своего пса, пока тот читает свои, к счастью, пока не запрещенные соцсети носом и получает порцию информации. Собаки даже могут раскладывать запах на его составляющие. То есть для нас суп пахнет супом, а для них курицей, морковью, луком, картошкой, которые варились вместе. Поэтому призываю вас стремиться узнавать, понимать свою собаку, заниматься с ней, становиться для нее классным владельцем и наставником. Курсы LoveGov вам в помощь, а также есть курс для самых юных владельцев собак. Попробовать обучение можно бесплатно. Ссылки, как всегда, в описании под этим роликом.